सक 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 आपे Тись зірковий коктейль, програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні ділитися секретами свого успіху буде Олександр Лещенко, переможець проєкту Танцюють всі, майдан та багатьох інших дізнаєтесь за хвилину. Спасибо за те что ты пригласил до нас у программу коктейль». В нашем месте ты уже не впервые. Что изменилось ныне? ты увидеть что-то? А, ну, сам город не успел увидеть. Я был здесь 4 года назад с туром «Танцуют все», первый сезон, где я участвовал. Вот. Но успел заметить, что очень изменилась атмосферность данного помещения «Дружба народов». Вот. И в лучшую сторону. Давай коктейли замовим, я пропоную, как это годится у нашей программе. Это, я так понял, фишка вашей программы, Так, это да? фишка. Ага. Який бы, взагалі, хотел скуштувати? О, ну, я люблю очень фреше какие-то, соки, там, зачастую безалкогольные. Потому что и за рулем, и очень много работы, и, и все-таки, да, творчеством, творчеством занимаюсь, поэтому, как бы, алкоголь стараюсь редко употреблять. Поэтому какой-то, там, с -с смесь Соков, що це таке. Добре, тоді ми даємо таке завданнячко знову вже вкотре нашому бармену, а він щось таке для, для нас придумає. <му> ну і тепер я пропоную конкретно поговорити вже про тебе, про твою творчість. У Черкасах ти із виставою 80 днів до кінця світу. Це можна сказати прем'єра після Києва. первое место, которое побачить. Да, это действительно так. У нас была премьера в Киеве, два концерта. сейчас вот Черкас это первый город, куда мы приехали с удовольствием. Сегодня дадим жару. Дадим И жару. Как приняли эту выставу в Киеве? Хорошо. Знаете, хорошо. У нас два дня были аншлаги. И это, это достаточно свободная ниша у нас в Украине. Достаточно сложная, но очень интересная. Вот. и, э, ну, в принципе, удовлетворение какое-то есть от, от проделанной работы. Я, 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 рад. Я знаю, что эта выставка наполнена какими-то спецэффектами, кажется, то там куля, она для над и майе быть. и трохи приветриться вису. А, по мотивам, Жюль Верна. А, оригинал называется вокруг света за 80 дней. У нас же в интерпретации а, за 80 дней до конца света, потому что эта тема очень уместна сейчас. И мы решили вот с ней повязать весь наш театр это это современный театр <coughs> где задействованы и и акробаты и жонглеры и танцы на пилоне что есть наша фишка и изюминка и танцоры все это воедино связано с драматургией заочница не до конца света то есть мы первые в мире кто делает пол арт спектакль Ти переможець по життю, адже ти вигравав у багатьох проєктах, наприклад, танцюють всі, майдан, зокрема, маєш чорний пояс по карате. Коли ти встиг? Ще я там була з 7 до 11 років, я займався карате, у мене, так, дійсно чорний пояс. Ну, якщо чесно, мало що вже пам'ятаю, там, з якихось упражнений, комбинаций. Но карта мне дала очень хорошую физподготовку, хорошую растяжку и, наверное, хорошую дисциплину, которая мне помогла дальше уже в танцевальном мире. Вот. Ну, а що касається там, ти зараз перемагаєш не тільки у мене були і пораження, і прогреші и і це тільки дальше далі и і бути сильні. Але найяскравіші проєкти, ти там переможеш ну, да. там майдан да, да. важливий і наймасштабніший проект у твоїй кар'єрі це майданс. Як тобі було тренувати команду саме там? Сложно, потому что... Ты совсем меньше, но и обязали работать, так обязали до, працевать, да? До, до нас никто этим не занимался. То есть каждый из хореографов не знал, куда они попали. То есть мы приблизительно понимали, что нужно работать с большой массой. А как это делать, э, все, все, все не знали. И уже непосредственно, когда я приехал в Кировоград, который представлял, с которым мы выиграли миллион, и зашел в зал, и когда 500 человек э, зааплодировало, Тогда ты почувствовал этот кураж, энергию, и ну, у меня тогда сразу появилась какая-то уверенность в себе. И поправлю себя, было не 500 человек, это пришли еще на кассе, было практически 2000 людей, это было рекордное количество собрано в Кировограде. И вы уже потом выбирали на экране? Да, и нам пришлось за день отсеять вот... Почти там, ну, 1300 людей ли там сознание не теряли, руки дрожали. ну, а Другого вибору не було, треба було відсіювати людей. Тодес це перший колектив, такий масштабний і значний, де ти танцював, а ось танцюють всі. Це перший проєкт важливий і загальновідомий, на якому ти переміг. Я гадаюш, який з тих проєктів тобі дав ось цей початок значний для танцювальної кар'єри? Танцуют все, как старт. Да, конечно, был сильный проект и э, очень большой опыт, э, потому что педагоги были не только с Украины, но и со всего мира приезжали. Э, но сейчас, вот в наше время, я не могу сказать, что если ты выходишь с проекта, значит все, у тебя там написан дальше успех. Нет, далеко не так, потому что если ты сам не хватаешься, если ты сам не начинаешь работать над, на, над собой, вкладывать деньги в себя, э, то... Ну нічого не хочу. Я тебе розумію, тому що я спілкувалася з Максимом Рубцем. Він також mm -hmm. був учасником танцює ці проєкти, Він каже, що а, люди вважають, якщо ти потрапив на телебачення, все тобі відчинені двері скрізь, і ти вже зірка і заробляєш величезні гроші. Аніта відкриті, Ну вот зайти в эти двері нужна, нужна Вот, поэтому сейчас очень много, очень много даже э, телевизионных проектов, очень много талантливых людей у нас в Украине, поэтому борьба есть, конкуренция есть, и, и, и это хорошо. Я пропоную скушать коктейли, айли. Да, давай. Як тебе коктейли, все таки Вкусно і, і не дуже кисне, не дуже сладко, от якраз розмірено все і все, що треба нині, да, Перед да, хорошо, хорошо. Дивись, ми говорили про те, що ти у нас відомий хореограф, танцівник. Mm -hmm. а наскільки от вигідно бути танцівником навіть таким талановитим, як ти? Mm -hmm. Тому що ось це мистецтво подобається багатьом. Дивитися люблять багато, хто yeah. тобі це подобається. Але наскільки це вистачає тобі на життя і реалізувати всі свої плани? Ну, да, мне хватает на жизнь, и, и я рад, что я этим занимаюсь. Это забирает у меня очень много сил, очень много энергии, и иногда бывает переизбыток. Вот, иногда бывает страдает от этого здоровье. Но, ну, как бы это в принципе как и в любом в любом другом жанре, вот. Но не буду там врать, да, хватает на жизнь, я доволен, я счастлив, но э, вы же знаете, человеческая натура, она мало. Э, да, жадная, еще. поэтому всегда хочется еще, конечно. И для этого я всячески стараюсь, я ищу себя, я, мне интересно и режиссура заниматься, да, как вот в данном спектакле «За себе до конца света» я как режиссер выступил. І зараз починаю і вокальну кар'єру, і хореограф, і артист, болети. Вокальну поэтому... кар'єру ти ще не співати вирішив. Я починаю піти, я пишу музику і слова. Як проходить день у Олександра Лещенка? А... Тренування, тренування, і ще раз тренування? Да, день вот вот с спектаклем У нас были и ночные репетиции, и мне приходилось и ночевать в зале. У нас там есть декорация, кровать. Вот, мы на ней спали. И, и с утра в 8 утра у нас репетиция начинается. Ну, было очень жестко, очень тяжело, на износ. То есть вот, вот такие проекты, они... Там готовится два-три месяца, но ты выкладываешься вот реально как за два года, то есть полностью и организм истощается. А так, в принципе, стандартно. Там не знаю, просыпаюсь, зачастую не успеваю кушать, сразу убегаю на это или репетиция, или встреча. То есть ежедневно у меня есть репетиция, занятия по вокалу, запись на студии. одна две встречи, э и плюс ещё работа над собой ночью. Ну, а плюс ещё там надо поужинать, позавтракать, пообедать, но это уже как получится. У тебе дуже напружений графік, а чи вистачає часу на особисте життя? Ну, слава богу, у мене так складається, що от з Ліною ми вместе, поэтому мы на работе, и дома всегда всегда вместе. Які нові проекти слід очікувати від тебе? Можливо, ти запропонували запропонувала ще якесь нове телешоу? М Я сейчас режиссировал э, профессиональную премию Телетриумф в Киеве. А, конечно же, вокальная карьера, хочу, очень хочу развиваться в этом направлении. И сейчас уезжаем с Балетом Форсад в Германию. Вот буквально, буквально через неделю. А, ну и новые проекты, которые, которые у меня есть в моем блокноте записаны, которые ждут свой черед. Все связано с искусством, все связано с танцами, все связано с музыкой. Скажи, ты Мария, ты любишь? Конечно. Каждый день мечтаю, каждый день верю в то, что мои мечты и сбываются, и еще сбудутся. Конечно. До речи, ось скоро Новый Рик. Угу. той Это период, когда как раз сбываются мрии. Что ты изгадаешь на речь ночь? Что, загадаю новогоднюю ночь? Угу. У меня будет мечта, чтобы мои мечты всегда сбывались. Разумно. Вот так вот. В этом логика есть, наверное, да? Я вообще хочу замок в 30 годам. Но чтобы иметь замок в 30 лет, нужно очень сильно мечтать и говорить об этом себе и вселенной каждый день. Поэтому, наверное, в этом що-то й буде а вже не буду розказувати. Розказити сама. саме добре. Ми будемо тримати кулачки, аби да. твої мрії збувалися, хоча ти навіть не розповів їх. А, і я тобі теж бажаю, щоб твої мрії все ж збулися. Дякую що завітав. Спасибо і будемо ради тебе побачити ще і ще в нашій програмі. Хорошо, спасибо, спасім. З вами був зірковий коктейль, і у гостях Олександр Лещенко. А ми з вами зустрінемося за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль. Бувайте!